Життя одне. Дімон дністер з вами. Друзі, всім привіт! Це Дімон Дністер. Варимо горошик. На річці Дністер. вже наш закінчився, закінчився. Зараз варимо і будемо кормити. Хлопці, бачите що в нас ловиться? Місто карпа раки ловиться. Передай Всім привіт. Це рак вам передав. Арчі, де син Синок у нас в домі зараз лежить і Сейчас там выйдет Я ездил в магазин Покупал, покупал мороженое Водички вот. И сейчас э, Ну, отдыхает Жарко Но сегодня так, средняя. Вчера был Дуже-дуже сильный ветер был. Але вчора навіть плювало непогано. Карась, під По карпу вчора один ну, не зайшов, зірвався, а один ну, невеличкий був. Його відпустили. Ну і до цього ще був один маленький теж відпускали. Щось рибі не подобається, жара, мабуть, така. Вода ушла дуже сильно на метра полтора десь так бачимо да, вот. і може за того що йшла вода воно не ловиться, бо ми вже сьогодні шостий день <хи> на рибалці вот. і ми приїхали води було ну, плюс-мінус нормально ну тож не сильно так прямо і нормально вот. а позавчора одна вчора вона сильно ушла на метра полтора Санек Одесса. Да, это русалка. Место бочка. У нас снова ветерец, как мы любим. Да, говорили, да, там знакомые, там, молдаване, тоже рыбаки, что воды очень мало, ушла вода. А того и рыбка не клюет. Ну как, мы стараемся, перезакидываемся туда-сюда, то есть не, не, тупо сидим и ждем, когда она клюнет. Разные варианты пробуем. Но что-то по рыбе так себе. Ну, карась неплохо ловится. Уклейки, вот эти плотва, ну, мелочь вся вот этого. Вот. Густера. Спасибо за лайки, ребята, спасибо большое наш горошек как думаете как правильно мешать горох справа налево или слева направо как будет плевать лучше сейчас подготавливаем чесночок супруга нарезает я здесь с вами общаюсь потом чуть попозже место бочка кто не в курсе вот удочки вот ну, в общем хватает если бы еще ловилось было бы вообще супер А что по рыбалке все так себе евгений ты опять в отпуске как видишь на восстановлении вот травме отпустили стачок домашний где рыбачишь Евгений рыбачим на базе русалка место бочка 43 километров Скажите, ребята, кто ездит на рыбалке? Как вам э, рак? Литой сильно у вас? Что у меня, блин, мало того, что объедает все, что можно в жизни. <свист> так еще объедает поводки вместе с крючками. А у вас как? Что вы делаете для того, чтобы не объедал? Очень бы хотелось узнать. Потому что, блин... Тех крючков не накупишься, когда рак летует А это реально бесит. Трава. Вот, трава ловится, видите, И вот супруга, бачок? супруга вытянула вот. Вот такая у меня снасть. Гелик называется. Вот такой вот крючочек. Это мы вязали без волоса, да, я так понимаю? Угу uh -huh. Угу Такой крючок Ну и горох туда Можно не горох, но мы на горох одеваем uh -huh. Сантиметров так 30, да, где-то мы так вязали, не помнишь? 30 Да Может чуть больше Вчера на эту удочку карп свалился На эту снасть На эту снасть, да Да, она, ну, что думаешь, хотя Ну Ну, клюнула Тебя Там кончик прям играл, но я не знаю. Я не... Ребят, вот такая вот маленькая рыбка бычок, А такая поклевка как Вот этот карп на 10 Мы штуки 4 словили Вот такие маленькие Капец, блин Такую жизнь дают Что-то реально Что-то карп Что-то пипикнуло три раза Не особо Сильно Арик, Димон луку, Варю горошек на закорм карпу, ну, на волос, на крючок, на насадку. куку вже варили. Ну, там було декілька карасиків, сомик, який не вижив. Ми його зловили, ну, виходить, він плюнув вночі коли ми вже пішли спати, а витягнув він вже був такий собі ну, неживий, але спасти ще можна було. От, і прийшлося ну, з нього, а ну, ви хто рибак, ви знаєте, що сомика у ну, взагалі круто. Е, По таранчику ви кажете. От вже жіночка моя кохана засолила. Вона цю роботу мені не дає, каже, я, я це люблю робити. А ти лови. От, така вже от засолена.

Да? Не, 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 бусти, бустира, наверное. Вам... Ну горошек Але це на жаль не кар. Слава Димон, подскажи это место порабачить заранее. Да, надо заранее звонить. Тут есть ирендатор Андрей. напиши мне в личку я тебе потом скину номер, наберешь тут надо звонить хотя бы за неделю, за полторы ну плюс-минус, потому что тут бывает занято вот я заказывал я на неделю сразу потому что я знал, что я буду ехать то есть я на сутки на двое не езжу хотя бы на трое, на четверо талика мыши а у меня даже поклевки нема ну а на что ловить закидывайте перезакидывайтесь пытайтесь ну опарыш червь. ну я вот сейчас на горох стою то есть по-разному все зависит от места ну, потому что бывает вот, место вообще нету поклевок а бывает приезжаешь бы не успел закинуть уже плюет Плюс давление, погода, по луне, там, ну, там куча факторов, как обычно. Льет всегда вчера и завтра. Да, у нас такой прикол э, с супругой. Скажите, кто рыбаки, вот когда вы кушаете, у вас клюет? Вот у нас э, на этой рыбалке, ну и не только на этой, э, сидим, ловим, ловим, там плохой клев, такие уже да пошел клев, короче, идем покушаем, раз не плюет Только сели, начинаем кушать. Ну, под настроение можем чуть-чуть там белого чая. Ну как бы для настроения приехали, не только ловить, мы еще отдыхаем. Вот и только садимся кушать, буквально там, ну не знаю, пару минут и поклевка, раз поклевка, два поклевка, три. Да это вообще почти не клевало. У вас как? бывают такие случаи? За тобой вагончик сдается тоже с местом или то сдается, слава. Или палатку с собой нужно брать. Смотрите, я палатку беру с собой, потому что у меня очень много с собой рыбацких вещей. И чтобы не таскаться там домик с домика. Я все оставляю в палатку. Шатер у меня, в котором мы вечером сидим, чтобы у нас комары не закусали. Вот. А в домиках реально, ну, можно, ну, то есть там спать можно, там постельные дают. То есть, ну, нормально. Я палатку чисто беру для того, чтобы оставлять там мои рыбацкие вещи, может, какие-то продукты который не портится, что можно ставить палатку. Чтобы домик, если все заносить, а потом с домика опять все выносить, это, ну, конечно, будет не сильно интересно. Блин, ну, еще надо, надо. Тут еще два удилища. Вот раз, два. Видите, такие ракетки. Ну, вспомнить называется. я, я кормлю. Так, ребята, кто-то меня вчера спрашивал в комментариях под видео. Покажите домик. Вот, показываем. Ну, может сейчас вас нету в стриме со мной. Вот смотрите. Вот это домик, видите? Серого цвета. Вот. Вот он, видите? Дальше. Заходим тут вот, вот туалет есть недалеко женский мужской что-то пикнуло но не особо вот то есть туалет как раз возле домика туалет то есть еще очень очень хорошо потом заходим в сам домик э -э тут детская кровать как раз наш вариант вот ребята Видите? Давай камеру перевести. Там видно? Можно перевести. А, да? А ну сейчас мне покажут как. О, а потом так же самое назад, да? Угу. Что, так можно было оказывать? я мучился. Я же забыл, Дима, сколько не было. Ну да, уже год, как в армии в ЗСУ. Ну вот. Ну, вот. Кровать детская, но она тут чуть-чуть что-то с ней случилось, что мы приехали, а ее надо ремонтировать, нам охранники сказали. Света нету, сразу говорю, сейчас нельзя, вы понимаете почему, все боятся. Вот две кровати взрослых, но тут была она одна, и вторая была вот так сбоку, где дверь. Буржуйка, то есть если вы захотите осенью приехать, можно будет топиться. То есть она топится, все нормально. Мы тут уже не один раз осенью тоже были. Потом есть тут, вот смотрите, еще одна комнатка. А ну, Артемчик, выйди, пожалуйста. Я покажу людям. <сёк> это сыночек тут отдыхал. Вот, смотрите дальше. Опа, опа, опа. Потом тут вот еще одна. А, даже тут две кровати. И еще одна. Это три. То есть вот две. Ну и там, где мои вещи, еще одна. Вот тут окошко, то есть ты выглядываешь, видишь речку с этой стороны. Стой. То есть, ну как бы поспать ездит. Получается, тут три кроватки. Вот. Два кошка. Вот. И тут три. Ну, походу, можно даже быть тут 2 и там две 4. То есть тут 6 получается. Вот, ну без света единственное, что. Ну, вы понимаете, почему без. Что как бы нельзя сейчас со светом. Вот, ну вот такая вот у нас. Такой у нас домик тут. Опа! Сейчас я выйду, извините. Такой вот домик у нас. Так что, если что, пишите. Номер дам. Кто сдает? А вы там уже договариваетесь? То есть вот так вот это все выглядит. Будем ждать наших горошек. Пока можем поставить... так, вот в этой бочке, ну, тут э, хранят просто, ну, там, склад. Люди, да, всем привет. Это Димон Днестр. Сейчас на рыболовле. Седьмой день. Трошечки ловим рыбку. Не совсем получается. Вот поехали, авто нема. Уже кипеть Не mm. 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 Хлопцы, трошечки Не встигли вытянуть. А чё ушел? За, за леску? Да. да была такая Жирная, только что поклевка Да помог ты? Перезакинусь Может еще клюны Це дивіться от такий монтажик. Щоб от, бачите. Такий поводок. На волосі. Чогось не засіклось. Хлопці, бачите? Що я зловив тільки що? Напариш я чекав, поки він нормально клюне. Вот жена, супруга оставила только что. Так что тут тоже такое ловится, оказывается. Синька или кто это там? Да после вчерашнего рыба синий стала. пила много. Тусила, тусила. Что за всплески такие видела? Серьезные. Угу. А это жарик походу, да уже на сайт. Что делаешь? Именно чего-то на том месте, где я сейчас так что закидывался представляешь цены сейчас сейчас подождите там поняли у нас вот эта вот ну, подставка на которую я ставлю я бывает когда удочки ставлю вот и чуть-чуть иногда фидер тоже дергается он чувствительный сейчас сейчас ребят ребятки, вот. А, а может, если что. -то. А может и нет. Ребятки, вот карасик еще один. Да, не. Пошел. Тут еще не было сала. Тут червяк меня просили. Тут меня просили червяка. Сало еще пока не работает. То есть она только закинута. Вот, ребятки, просили червячка одеть одела червячка вот ребят Такое, ну, ну вы мне подсказали вытянуть я вытяну хотя я ждал пока лучше клюнет чтобы уже наверняка клюнет.